День третий, как я отработал в такси, где моей целью является заработать 100 тысяч рублей чистыми для того, чтобы съездить на море. Что касаемо расходников, 1600 аренда автомобиля вышла, 220 рублей я потратил на такси. Я вчера вызывал такси, ездил в гости. Сегодня заправился 444 рубля. 736 рублей на продукты потратил. Всякую хрень какую-то накупил. Что касаемо доходов, вчера я сделал 10 заказов, заработал 2036 рублей. Вот, с учетом всех доходов и расходов у меня вышло минус 964 рубля чистыми. Так что такие дела.